Так, здравствуйте, товарищи. Такой вот классный костерок, в самом-то деле. Там луна. Только что утка пролетела. Очень хорошо, в самом-то деле, сегодня. Вроде дождик прошел, а потом сюда прибежал. Здесь как бы мы, как сказать, позанимались спортом. Упражнения различные, очень полезные. В общем, я хотел вам сегодня рассказать про такую вот неочевидную для обыденного сознания вещь, как вообще вот сознание, как это все работает в самом-то деле. Потому что в самом деле все не так очевидно. Вот хотел показать еще вот такую книжечку. Реальность времени. Жан-Клод Амейзен. Жан-Клод Амейзен. На самом деле я уже до этого в интернете были какие-то статьи, где какие-то вещи из этой книжки писалось. Именно про время и сознание. Ну так вот. Основная вот идея в начале книжки, я это только начал читать. Основная идея в том, что вообще говоря, сейчас я здесь настрою фокус. Так, сейчас. Так, что-то оно не настраивается. Ну да ладно. В общем, основная идея в том, что классное пламя. Что наше сознание, оно вообще говоря не единомоментное. То есть то, что мы мыслим, оно не куча стрижей полетела. Проблема в том, что наше сознание, в нашем сознании, оно как бы такое, в него включено и прошлое, и настоящее, и будущее. То есть то, что там какая-то окрестность, скажем так, если математическим языком выражаться, то есть что-то, то наш опыт, которого только что мы видели, вот только что было тепло, оно продолжается в сознании вот в настоящем моменте. И, соответственно, еще есть некоторая окрестность в будущем, которая тоже в этот момент существует в сознании. То есть сознание, оно не одномоментно, оно включает в себя окрестность прошлого какую-то, ну то есть приближение какое-то вот к этой точке, к настоящему с прошлого. То есть там оно какое-то там теоретически, я думаю, что оно может быть в разных ситуациях, может по-разному как-то быть больше и меньше. То есть там, опять же, там какие-то доли секунды, в самом-то деле, может быть и секунда, не знаю. Но это не важно. Важно, что сознание, оно все-таки непрерывное такое, оно не не дискретное, оно не крупинками, оно непрерывное, соответственно, вот эта непрерывность, она еще, кроме того, что непрерывна, она еще и включает в себя окрестность прошлого, окрестность будущего. То есть мы что-то ожидаем, мы ожидаем, что тепло будет идти от костра, и то есть в определенном смысле ожидаем, то есть оно предполагается, прогнозируется, ну и оно, соответственно, то есть мы можем что-то ожидать, и то есть доходит до того, что обманки сознания, что мы что-то ожидаем, и как будто этого вроде бы нету. Вроде вот не сильно больно, а ты там
думать, что это больно, и тебе от этого еще сильнее, больнее, скажем так. Такие эффекты существуют в этом смысле. Поэтому нужно, ну еще это одна вещь, такая в самом деле важная. И еще есть такая вещь, как то, что в нашем сознании внешний мир, который мы видим, то есть он, понятно, туда попадает с помощью органов чувств, ощущений, там, зрения, вкуса, осязания, обоняния. Вот этот внешний мир, он в сознании, он не, как сказать, он не точен внешнему миру, потому что внешний мир может быть немножко другой. Но в сознании он у нас именно такой. В этом смысле можно понять, интерпретировать вот это вот понимание, когда говорят, что сознание, ну вот вообще человек, он способен генерировать внешний мир. Ну то есть в определенном смысле так оно и есть, потому что внешний мир, он существует только у человека в сознании, потому что именно тот внешний мир, который есть в сознании, он для человека и существует, а остальное как бы, и он может быть немножко другой. Вот в чем вся фишка. Поэтому надо понимать, что как бы, да, там еще тема есть такая, что любая теория, она не полностью описывает реальность, потому что реальность, она намного богаче. Поэтому это из теоретической методологии все это вот известные вещи. Ну, то есть имеется в виду, что люди должны это четко понимать. За счет того, что есть не только отражение реальности в сознании, скажем так, можно сознанием, скажем так, манипулировать. То есть на этом построена, в частности, манипуляция сознанием, которая вот, с общественным сознанием, например, общественным мнением. То есть этим же всем можно управлять. То есть мы это сейчас вот очень хорошо видим в мире, когда люди там, как сказать, становятся как зомби. То есть они смотрят интернет, сходят, упершись в смартфон, ничего не видя вокруг. И их сознанием можно там управлять с помощью каких-то пабликов. То есть такая сейчас технология. То есть она вот теперь уже не секретна. То есть много людей, они просто вот как какой-то массовый психоз бывает, там, с пандемией, антиковидники. Вот это все как раз упирается вот в эту тему сознания. А кроме сознания, в котором есть структура внешнего мира, есть еще подсознание, еще одна такая область интересная. То есть можно еще работать с подсознанием человека, когда подсознание, я думаю, что оно тоже естественно включено вот в этот настоящий момент. То есть это вот точка, которую мы сейчас проходим в сознании, окрестность прошлого, окрестность будущего, и плюс еще все это так или иначе запахло каким-то, видимо, дровами. Так или иначе, оно связано с подсознанием. То есть подсознание, оно тоже обеспечивает наше мироощущение, мировоззрение, мироощущение, в самом-то деле, правильно назвать. В самом деле, вот из физиологии еще такая штука, я это знаю сам, потому что, как сказать, у меня был менингит, а потом какие-то проблемы были, скажем так. То есть еще есть такая штука, как внутреннее ухо, и там аппарат, который, как он называется, связан с равновесием. На В буква. То есть, так вот этот аппарат, слово потом это вспомню, он связан не только с равновесием,
вестибулярный аппарат, он связан не только с равновесием, что самое интересное, он еще связан с мироощущением. То есть, если он будет нарушен, то вы будете без себя чувствовать очень некомфортно, там, бояться упасть и потерять сознание и так далее. То есть как бы все, то есть человеческий мозг это очень сложная система. Соответственно, вот этот вестибулярный аппарат, он тоже обеспечивает наше какое-то более-менее адекватное отражение внешнего мира. В общем, на этом, наверное, я закончу данную сегодняшнюю какую-то, тоже, как это сказать, вроде бы не лекция, но с другой стороны информацию какую-то я поделился, в том числе с книжкой. Еще раз, Жан-Клод Амейзен «Реальность времени». То есть он там приводит некоторые результаты некоторых экспериментов, там, связанными с людьми. Понятно, что это не биологические эксперименты, а такие социальные. Какие-то исследования, статистику и так далее. То есть на этом основании делают это заключение. Я только начал его читать. В общем, на этом я заканчиваю. Всем, скажем так, удачи. То есть люди должны просто понимать, что